Хирургическая коррекция искривленной перегородки носа является наиболее частым хирургическим вмешательством в оториноларингологической практике. Искривление или деформация перегородки носа вызывают выраженное нарушение дыхательной функции у пациентов, выраженное нарушение не только функции дыхания, но и со стороны нарушения функции других жизненно важных органов и систем. Поэтому это является очень актуальной медицинской проблемой. На нашем курсе мы уделяем большое внимание вопросам диагностики нарушения носового дыхания, диагностики назальной обструкции, большое внимание определению показаний к хирургическому лечению. Мы представляем курсантам, и курсанты самостоятельно овладевают техниками, наиболее современными, наиболее эффективными хирургическими техниками коррекции искривленной перегородки носа, коррекции нижних носовых раковин. Эти техники в течение длительного времени исследования доказали свою высокую эффективность. Мы приглашаем на наш курс по септопластике отоларингологов, оперирующих отоларингологов, челюстно-лицевых хирургов, пластических хирургов для повышения своей хирургической квалификации, для повышения своих навыков и в итоге на благо, на выздоровление наших пациентов. Коллеги, уже во второй раз мы проводим в прекрасных стенах Nova Nexus мастер-класс, посвященный базовым основам септопластики. И хочется сказать, что каждый новый мастер-класс, каждая новая встреча с нашими уважаемыми докторами, которым интересны, казалось бы, та простая операция, которая составляет базовый уровень, но таящая в себе много нюансов. И данный курс построен в очень интересном, скажем так, ключе, поскольку мы обосновываем ту базисную основу физиологии носового дыхания, которая необходима, которую должен учитывать каждый хирург для того, чтобы достигнуть хорошего функционального результата. В данном курсе мы озвучиваем те трудности, с которыми как начинающий хирург, так и уже широко владеющий методикой септопластики доктор может встретиться. И те вопросы, которые необходимо решать, как говорится, на берегу, у начала при планировании оперативного вмешательства, чтобы достичь хороший функциональный результат. И примечательно то, что данный базовый курс собирает не только практикующих врачей-отоларингологов как детского, так и взрослого звена, и привлекает и специалистов челюстно-лицевой области, поскольку это очень взаимосвязанная область нашего взаимодействия отоларингологов для обеспечения хорошей вентиляции и полости носа, и хорошей коррекции зубочелюстной системы. Поэтому мастер-класс основан на охвате мультидисциплинарного подхода. И каждый раз мы дополняем наш базовый курс новыми введениями, новой, самой современной информацией, существующей и получаемой нами как в рамках практической хирургии, так и в сотрудничестве с нашими коллегами. Благодарю за внимание. Сегодня очередной раз я посетила Nova Nexus с очередным ринохирургическим мастер-классом. На этот раз это было посвящено риносептопластике у Александра Александровича. Очень понравилось, общее впечатление замечательное, как всегда, отличный биоматериал, отличные лекции, отличная организация и досуга, и учебы, и работы, инструменты замечательные. Приеду еще. Больше всего понравилось, я говорю, все. Лекции полномасштабные, академические, с прекрасным
преподношением материала. Ну и, соответственно, практическая работа, которая просто вне конкуренции. Центр великолепный. Чистота, красота, доброжелательные отношения, вкусная еда. Буду очень рекомендовать своим коллегам. Снова я приехала. И приехала на курс по септопластике. Казалось бы, оперирую уже 30 лет я эти перегородки, но тем не менее, благодаря команде Александра Александровича Кривопалова узнала о новых лайфхаках, которые точно пригодятся мне в практической деятельности. Рекомендую опытным врачам и начинающим, само собой. Благодарю. Чтобы начинать сразу с правильных действий, а не методом проб и ошибок. На этом курсе мне понравилась, работа с материалом, понятно, качество материала и лекции преподавателей, которые очень щедро делятся своими знаниями и, нюансами, которые они приобрели в течение опыта своей работы. Условия замечательные для курсантов, за что не возьмись, везде комфортно. И плюс очень много решают отношения человеческие. Тут такое отношение к курсантам, и поэтому хочется ехать. Всем здравствуйте, уважаемые коллеги! Сегодня прекрасный день. Провели мозг-кадавер, прошли курс по септопластике. Была отличная теоретическая часть, практическая, на биоматериале работали. Отработали все навыки, и теперь можно идти в верный путь. Отлично, замечательно. Очень приятная, теплая обстановка. Супер мастер-класс. Сложно выделить какие-то моменты, потому что все это было шаг за шагом. И теоретическая часть, и практическая, этапы операции. И наши менторы отвечали на все вопросы, дали что-то новое. Поэтому все отлично, все понравилось.